Всем добрый лесной день. С вами самый радостный человек этого леса, Сличак и Балагур, дед Илья. Сегодня у меня традиционный, получается, ежегодный выход на опушку весенний. Для того, чтобы проверить, как идет весна, как снег тает. Ну пока так себе, короче. Может рано еще, но по идее конец марта. Сегодня я пришел проверять снег в самый первый лагерь. Точнее в то, что от него осталось. Ну, в принципе, это традиционное место. Я сюда всегда хожу каждую весну. Ну, а потом еще куда-нибудь схожу. Как-то так. Получилась такая ситуация глупая. Короче, я хотел с собой взять щепочницу, печку, но я и взял с собой ее. Хотел по-быстрому чаек сварить на ней. Но у меня еще ни разу не было щепочницы, надо попробовать. Короче, пока я, видимо, собирал это все в чехол, я не взял детали, необходимые для нее. То есть, получается, дно не взял. И поперечины не взял, на которые можно кружку ставить. Поэтому костер. Все.
получается, дошел до своего привала, в котором был неделю назад, получается. Костровище мое еще осталось тут. Ну так-то хорошо потаяло. Получается, я вот здесь сидел, отдыхал. Сейчас, наверное, здесь снова я и перекантуюсь. То чай-то чаем. Надо бы перекусить. Ой, поесть бы, конечно, что-нибудь туристическое, по мелочи. Сегодня получается не только проверка леса, и проверка реки будет тоже. У меня не так много времени, чтобы отсюда выйти. И с парнями, с рыбачками поедем на речку смотреть, как чего таяло. Рыбачить-то охота.
Да, не говори. О, нормально, Саня. Я все буду. Сфоткай его вот на той стороне. Мы там никого из нас не было, там ничего мы не А, он за палку шел туда. Сейчас, когда я иду, он лед нахуй ломается и меня уносит. Спасибо, друзья. Я отойду, пожалуй, не страшно. О, так, есть первое. Это второе.